Планы у вас какие? Вот что-то впереди. Планы у нас отдохнуть и накопить здоровье. Бесконечного количества Потому концертов. что, да, нет, концертов сейчас стало меньше гораздо, потому что сейчас очень трудное время. Ну, бывает, вот мы приехали вчера только из Тюмени, да, из Шадринска, там были у нас 3 концерта было. Вот. Ну, вообще, конечно, бывают концерты, но мы уже, как говорят музыканты, на диминуэнда идем в своей деятельности, поскольку... Диминуэнда — это затихание, Да, музыкальный затихание. термин. Да, потому что Но я думаю, что трудно у становится вас уже зрители свои играть. все равно есть, потому Есть, что да. за 40 лет деятельности, причем с такими разнообразными 30 лет. программами, вот если бы... То есть люди старшего поколения все равно ходят и слушают. Конечно. Потому что вот столько много произведений, они вспоминают свою молодость. И Да, наверняка кстати у вас говоря, мы есть тоже ретро-программу, да, делали такую ретро-программу вместе с детьми. Вот. И вот у нас еще есть второй ансамбль. Дети подрастают, 5-6-летки в Ваньке-встаньке играют, поют. А те, кто подрастают, они к нам в музыкальную школу идут. Из них мы еще 15 лет назад создали ансамбль «Риорита». Такой, то есть ансамбль баянистов, аккордеонистов. Вот, где мы По названию и живьем пьесы? играем. Да, мы назвали его по названию пьесы. Живьем играем под фонограммы, что сейчас очень вообще интересно, так и модно. И вот пьеса, которая у нас визитная карточка ансамбля, она так и называется «Рио-Рита». любимое Играете? произведение очень многих людей. Сейчас эта мелодия испытывает второе рождение. Написал ее испанец немецкого происхождения еще в 30-е годы Энрике Сантеухини. Когда я веду концерты, и мы играем, и я им говорю, зрителям, что фамилию эту нужно говорить только в трезвом виде. Потому что Сантеухини это трудно выговорить вообще. Мы сделали обработку, собственно, этого пасадобля. И Очень ее, интересно. вот, Очень. кстати говоря, позавчера мы ее в Тюмени играли дважды, да. Послушай.
Очень оригинальная обработка. Здорово. Сразу вспоминаются танцевальные площадки, где духовые оркестры, и в обязательном списке танцевальных произведений «Риорита». Это вот нет ни одного человека пожилого возраста, который бы не вспомнил и не любил бы эту. Дорогие друзья, огромное вам спасибо за виртуозную игру. Я уверен, что зрителям это понравилось. И, конечно, эта же встреча не последняя. Мы и на концерты вас будем на своих приглашать. Спасибо. И вот сейчас близится большой праздник, День Победы. Обязательно, конечно, будем приглашать и стараться с вами контактировать как можно чаще. Спасибо. А если вам понравилась наша программа, пишите письма. 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина». Спасибо большое.